моя. Я попробую пару пончиков сразу. Мне очень нравится. Это невероятно вкусно. Хочу еще. Ой, девчонки, что-то я объелась. Но у меня осталось еще 2 пончика. Ну ничего, сейчас я и с ними справлюсь. Положим один пончик на другой, как следует прижмем и съедим. Ешь, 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 ешь. Да, почти запихнула. Ура, ты это сделала. А теперь твоя очередь. Ну что ж, приступим. Знаете что, у меня есть давняя мечта построить самую высокую башню из пончиков. И сейчас идеальный момент ее воплотить. Вот так. Осталось положить на вершину последний пончик. Готово. Ого! Ну а теперь самое приятное – дегустация. Как же это вкусно! О нет, кажется, моя башня падает. Девочки, что делать? Ой, Ким, ты как? Не переживайте, со мной все в порядке.